Привет, я Морж. Сегодня будет маленький обзорчик на свечи Kailh All V2. Разберем, сравним с Kailh Jade. All можно купить на Али по 65 центов за штуку. Jade же около 38 центов за штуку. График нажатия у них, судя по даташиту, один в один, однако по ощущениям тактильный бамп у совы менее острый, что-то среднее между обычными белыми и Jade. Первое отличие, которое бросается в глаза, если взять оба свеча, это то, что All пятипиновые, что положительно сказывается на стабильности, то есть они меньше шатаются в плейте. Особенно это полезно в hot-swap клавиатурах. Пружина у All короче, что по словам Kailh положительно сказывается на стабильности. По сути, чем короче пружина, тем быстрее нарастает сопротивление пружины пальцу. Также у совы на дне корпуса есть 2 капли плотного геля, скорее всего для того, чтобы убрать стук стема об корпус. И кстати о звуке, сейчас я продемонстрирую вам звук обоих свечей. Как можно услышать, звук у All более насыщенный и глубокий. Линза, как видно, положительно влияет на распределение света по площади кейкапа, поэтому если на кейкапах символ близко к краю, то подсвечиваться он будет более равномерно. Лично мне звук больше нравится у All, но тактильность у Jade, ибо мне нравится более острый квадратный бамп, но это все вкусовщина, собственно, как и сам звук. Сложно сказать объективно, какой свеч лучше, они просто разные. И на этом мини-обзор подходит к концу. Надеюсь, вы узнали для себя что-то интересное или полезное. И кстати, я себе купил камеру, поэтому качество съемки видео в следующих видео будет на порядок лучше. На этом все. Большое спасибо за просмотр. Надеюсь, еще услышимся. Пока-пока.